украинскую спелкуетесь? Спелкуетесь. А чего взяли? Мне послышалось. Наверное. Сказал добрый день. Ну, похоже. Я в Белгороде просто живу. В Белгороде живу. просто живу. Тут, тут, украинский, украинский язык, язык я достаточно, часто, да. я, я смотрю ваши ролики. Кто у меня? Я смотрел ваши ролики. А, ну тогда не буду вам голову морочить. О чем хотели поговорить? Ну давайте поговорим, вы откуда? Давайте поговорим, вы откуда? Кубань Вы с Кубани Просто у меня показывает ФРГ ФРГ ФРГ? Ну не Мэтчина Кубань Ну хорошо мне, интересно как, мне интересно, как жители Кубани сегодня относятся к украинскому языку? Кто-нибудь еще говорит? Ну, по селам, может быть, по хуторам. Просто мне многие вот. жители Кубани утверждают, что э, не осталось больше. Не осталось всех осталось больше по все говорят по-русски. Ну, есть, есть, а немного. Молодежь в школе вообще как бы не общается. Ну естественно. Старики, старики есть. А, потому что я когда а, в детстве я, когда приезжал к вам на Кубань... Плавно, а я приезжал, а я приезжал в детстве к вам на Кубань. кубань. А, меня там иначе как а, Маскалем не называли. А, я из, а я из Украины приезжал. Ну да. Так же, как и донецкого жителя на западе Украины точно так же называли Маскалем. Все больше из-за языка. Все больше из языка. Ты я же приезжал, с... приезжал. Из... приезжал из русифицированного Харькова. Из русифицированного Харькова. А село разговаривало... Я думаю, в большинстве своем по Украине. Больше из-за мышления. Как? Я думаю, как? больше из-за советского мышления. Ну, так это, в общем-то, вещи во многом тождественные. Советское мышление и насаждалось, и русификация вместе с советским мышлением. С советским мышлением Особенно в крупных городах. Особенно крупных кропных городах. И в Российской империи насаждалась. И в Российской империи насаждалась, и в Советском Союзе. Насаждалась Советском. и в Советском Получить образование в хакерном украинском, было украинском языке было нереально лучше. То есть в школе можно было? У нас было две да. школы. У нас было смешно. две школы смешанных. А все остальные школы, были, школы русские, были русские. А ваши учебные заведения, кроме специализированных в филологии, они были они исключительно, исключительно, на исключительно на русском. Это русификация они. называется. Как вы думаете, зачем Сталин в сорок четвертом году выстрелил Крымских татар и часть населения Кавказа? Какая была основная цель? Заселить туда. Uh, uh, понимаете, как бы, в чем понимаете дело? как бы в чем дело? Что Сталин, что, что, сегодня, Сталин, Путин что сегодня Путин? Используют одни и те, методы. Одни и те же Сталиных методы. Просто Сталин их жестче использовал. А Путин, а, Путин ну, думаю, ссыться ну, просто. просто. Замещение населения просто территории. Территории. Э, потому что для Москвы. Э, окраины, окраины СССР, СССР, по сути, были оккупированными территориями, как, как и сегодня для Москвы, для, Москвы, для Москвы, все э, республики РСР, Рос... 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 Федерации. Ну, а сколько населения Крымских татар было в 1944 году? Я не знаю. Несколько сот тысяч. Тысяч. Ну, они особо не влияли там на русификацию, не русификацию. Ну, Сталин это объяснял сотрудничеством с Гитлером. Ну, это пропаганда, ну вы же понимаете. Конечно. Основная цель Сталина была это война с Турцией. Он из своего тыла убирал турскоязычное население. Замещение населения оккупированных территорий. За, готовился... В уголовном международном праве это называется именно так. Он готовился к войне с Турцией. Кстати, Турция во Второй мировой войне в чью сторону занимала? Без понятия правильно, она была нейтральная страна, то есть после развала в 1918 году Османской ну, так империи, еще, была еще цари российские, мне кажется, мечтали об Босфоре. Босфоре, а Сталин, а Сталин ну, от них, от чем них мало чем отличался. Москва, Третий Рим, Константинополь, родную гавань. Именно-именно. Да ну, основная цель, вы правильно сказали, это Босфор, контроль, контроль босфорского Ну естественно. Любая война ну, случая, война только, Турция, за, это только за это и может вестись. Но Турция скажем, быстро опомнилась и в 1952 году вступила в НАТО. Да, это да. И войны не состоялось. Но основная цель это была подготовка к войне. А, Но ну, опять-таки, опять методы, которыми методы, это которыми делалось, делалось они, преступны. они преступны. В международном это уголовном нет. праве Ой. это имеет конкретное название, о котором я уже говорил. Но я думаю, в международном праве это название появилось уже после 45 -го, года, до 45 -го года. Возможно. Когда оно появилось, я не знаю, но оно существует и э, применяется в международном уголовном праве. Это считается военным преступлением а до срока думаете, до срока, да, за какие деньги Сталин провел в 30-е годы индустриализацию Советского Еще России? раз спросите, я не услышал. Я не услышал. В 30-е годы Сталин провел индустриализацию. Сначала деньги были с продажи имущества Российской империи. Награбленного. Это первое еще, первый день еще а потом, он а потом он привлекал иностранных, иностранных инженеров, инженеров для строительства. А в каком году Советский Союз признали в Лиге наций? Ну, в 30-х. Ну, в конце 30 30-х. 30 30 30 30 в 32-м году. 33-м, мне кажется. Ну, скажем, 32 й 33 й не будем спорить. Ну, к чему вопрос? А как это относится к деньгам, которые Сталин нашел? Индустриализация проходила намного раньше, 1932 года. С 29 -го года она началась. Да, да. А как со страной, которая не в Лиге Наций, могли торговать иностранные инвесторы? Ну, как-то торговали. Капитализм. Капитализм. Подпольно. Капитализм. Капитализм. Вы же знаете, что 80% предприятий было построено в Соединенных Штатах и перевезено, перевезено на сюда, да, в Советский Союз. А как вы думаете? Разобрано, а потом собрано по новой. А может быть и больше. Как вы думаете, зачем Соединенные Штаты, Советский Союз напичкивали... Вы думаете, что у них существовала какая-то цель... Можно я закончу предложение, а вы потом ответите? А, пожалуйста. Какая была цель в Соединенных Штатах напичкивать Советский Союз заводами по производству танков, самолетов? Нет, -не -не, тут вы не правы. Соединенные Штаты напичкивали, Соединенные Штаты Советский, Советский, Союз, напичкивали Советский Союз заводами, про, заводами по производству про, алюминия, алюминия, металлов, металлов металлопроката. металлопроката. Сарпинский танковый завод кто построил? Американцы. Но ну, он был на месте паровозного завода. Единственное, что здесь американцы поставили очень немаловажную э, вещь, это э, станок, который, станок, который его не было нигде его в мире, было, пробок, нигде США, в, мире в США, погон который мог погон танковой башни делать. Без этого, без этого без этого оборудования, оборудования Т-34 не, не было. Вы же понимаете железяки или стены Так завода, скажите, а вы не считаете, нет? что вот это как-то оправдывает преступление Сталина? Абсолютно Нет. Сказать, что это... А Славу, то, что капитализм это ваш... иногда при... беспринципенно циничен, ну, кто бы с этим спорил? Ну, погодите, капитализм не строил заводы по производству носков, трусов, стиральных Как машины, он не строил? В, в Соединенных Штатах строил. Я а сказать, в Советском за... Союзе он строил Союз? то, за что платил Сталин. Откуда у Сталина были деньги? Ну, во-первых, у Сталина была обширная у агентура. Обширная агентура. А деньги Сталин а деньги получал Сталин от, воровства от, воровства от воровства того, что того, принесла Российская принесла империя. Вы вообще понимаете, какие-то инвестиции в страну были? Ну, огромные, конечно. конечно. Во-первых, ну, было ну, ограблено ну, население, ну, в основном сельское население. Весь хлеб из Советского Союза уходил на Запад. За счет этого, за счет, а, этого. За счет этого, во многих регионах во многих Советского, Советского Союза люди умирали с, с голодом. А в Украине даже детей собственных а это огромные данные, вполне себе совместимые с заводами, которые построили Соединенные Штаты. Полней. Урожайность 1932 урожайность -го года ну, или 1930-го не, года. Не, 30 -го надо, 30 -го не 30 -го надо уповать года. на урожайность. Это вот как раз это элемент пропаганды, про которую вы говорили немножко ранее. Урожайность не 32 1932 и 1933 -го года была вполне приемлемая, Просто когда у тебя забирают все. Все полностью подчастую. Вы поймите, не было техники и урожайность полностью в Советском Союзе, даже в Как же России, не было техники. Основного... А как же Харьковский тракторный завод, который еще при Ленине начал работать и выпускать тракторы? Выпускать тракторы. И сколько тракторов? Ну и... я не знаю, сколько. А вы знаете, сколько тракторов выпускал тракторный завод? Конечно. Это во-первых. А во-вторых, почти все весь, весь мир находился на него, в таком в состоянии. В таком Такой состоянии, механизации не было, везде, было не нигде. И где, урожай 60 центнеров с гектара, тогда нам не собирали, нигде. Не собирали не нигде. Надо не забывать, что, что это, это Украина. украина. Здесь ветку в так же, как и на Кубани, землю в ветку воткнешь, и она плодоносит начинает. Вы хотите сказать, что Сталин за зерно купил все эти заводы? Не прогресс Не только за зерно, но и за зерно в том числе. Все продавалось, все, все, что можно было продать, все продавалось. А вы хотите а сказать, на, а вы хотите на, сказать, на, что американцы на, целенаправленно э, построили заводы для сталина? Вы понимаете, что за такое свои технологии? деньги? Вы понимаете, что такое технология? Не железя, нет, нет, куда же кожи... мне понимать, что такое технология? Вы ответите теперь мне, не мне на мой вопрос. Вы считаете, что американцы целенаправленно построили военные заводы для сталина с какой-то целью? Да, с какой? Я так Война с Европой. Американцы собирались воевать с Европой, Своевать с, Европ... с Британией? С, с Европой. Британия – это не Европа А какие интересы были у Соединенных Штатов? Как это Британия и Европа? Не, не Европа? Ну как это? Британия – это не Европа Ну как не Европа? Это, это же европейский остров Нет, это британские острова mm. А какие Европа. цели были у Соединенных Штатов? Что они хотели достичь в результате этой войны? Первая экономика в мире. получателем после Второй мировой войны были только Соединенные Штаты. А, ну Штаты. то есть Соединенные Штаты начали Вторую мировую войну, не Советский Союз? Советский Союз начал Вторую мировую войну, но вы же поймите, где заводы по производству оружия, вот, например, первое танковое сражение, самое большое, это было под Бродом. Дубно. Только со стороны немцев, Дубно, Броды, да. Сколько со стороны немцев было танков и сколько танков было со стороны СССР? Ну танков. раз в 10 больше со стороны СССР было. Зачем столько танков строили? Зачем? Для покорения Стали... Европы. Это не Соединенные Штаты, это Сталин. Зачем вы обвиняете Соединенные Штаты в целях Сталина покорить Европу? Вам это кажется Если... смешным? То есть у Сталина Если... есть цель есть... покорить Европу. А я вам объясню. Если... Ну подождите, ну, я... ну, вы же задали вопрос, а ответ не хотите слушать. Ой. Сама цель существования Советского существования государства... Советского... Как такового, такового. состояло в том, чтобы распространить чтобы собственную власть на всю власть. планету, это власть. даже власть. на гербе рожденного советского власть. государства. Планета вокруг колосса, то есть на всем мире, во всем И мире. Власть. Власть. Если власть. у Сталина стояла цель покорить Европу как начальный этап покорения планеты, так сказать, всемирной пролетарской революции, так называемой, это совершенно не, это обозначает, не обозначает, что Соединенные что, Штаты что, в этом Штаты виноваты. В этом Сталин в этом виноват. Ну, он ставил, он э, ставил цель, цель поработить Европу, а не, США. Ну, а не США. Ну, Варвару в руки кто-то дал оружие. Это оружие создавалось на территории ну, Советского на территории Союза. Ну что вы думаете? По чьим технологиям? Э, ну, не знаю, на тракторном, заводе, на тракторном заводе в Харькове, заводе в Харькове, в Харькове э, работал инженер Кошкин, Морозов. Жильер, Рокошкин, Морозов. Они, купили, они купили танк Кристи, который американцы им почему-то продали. Вы еще скажите, что автомат Калашникова Калашников сделал. Нет, конечно. Но сделал-то его Советский Союз. Ну, Советский Союз. Ну, почем Ну, Советский Союз всегда воровал. Когда воровал. Когда это Когда, он, это, он когда не это не стало воровал, редкостью. Когда это стало редкостью, он не воровал. Не воровал. А, а, знаете, марк... в, советское, в советское время, в 30-х годах, из Соединенных Штатов вылезли трактор. Вывезли трактор. Ну, конкретно танк, ну, это, с это, Кристи, танк с подвеской Кристи, на основе, на основе которого появились потом появились танки БТ и Т-34. А, основа да, была основа положена была именно в этом, танке, в этом танке Кристи. В этом танке. Американцы, американцы его не, не оценили, они до конца не войны не выпускали. это. Подождите, да я закончу. Упуска... На основании этих документов, которые документов, они купили, которые тупо, они купили просто. тупо просто. Ну, потому тупо, что, что в Америке то тоже в Америке есть люди, люди, люди которым насрать на все, и деньги, деньги, деньги для них главные, которые и продают свою, продину, свою родину, свою родину, свободу. Такие существуют не только в России, но и в Америке, и в Германии. В России просто их больше. Что ты сделаешь? Вы знаете, кто по политическим убеждениям был Генрих Форд? Ну, причем тут Генрих Форд? Но при чем тут? Если он сотрудничал с гитлеровской Германией, то совершенно не делает его. Но у него были такие убеждения нацистские, какое-то время, какой-то период в жизни. У него были коммунистические убеждения. Это одно и то же. Национал-социализм и социализм друг от друга ничем не отличаются. Точно такие уже убеждения Ничем не отличаются. Точно такие же убеждения были у Эйнштейна Но и многих, многих Ничем людей. не отличается национал-социализм от социализма. Эти люди могли просто не понимать этого а тогда. Нет, это мы условно... сейчас рассуждаем, мы сейчас с вами рассуждаем с точки зрения сегодняшнего дня. И вы пытаетесь э, подвести нет, я... аргументацию, вы пытаетесь подвести аргументацию виновности Соединенных Штатов в э, развитии Советского Союза. Да, безусловно, Соединенные Штаты Соединенные продавали Штаты и технологии, и, технологии и, заводы, и заводы, и много чего. Благодаря чему Советский Союз стал одной из страной победителей во второй мировой войне. Но это не делает Соединенные Штаты э, страной, страной которая, которая поощряла бы поощряла социализм. По социализм. Вспомните, что Более было после второй Более... мировой войны, э, так называемое движение, движение Вы Помните? Ну, особо не углублялся. Но зато в Фордово углублялись. Углублялись. Да. Ну я а сегодня углублял, я как... считаю, что у Маска, ну, Левацкие взгляды, и не считаю, что это хорошо. Но это его дело. Они живут в демократической стране, где взгляды имеют э, самую различную вот, направленность. Точно, точно такие же взгляды, как у Трампа, были тогда. Я сказал вот... про Трампа, а я про Маска хотел сказать. Ну, Трамп же является. А я сказал, или... Маск, Трамп или Маск? Маск. Угу. Точно такие же были у Рузвельта взгляды, как у Трампа на сегодняшний день. Рузвельт, с моей точки зрения, вообще был очень подвержен влиянию Иосифа Виссарионовича. Я уже не знаю, как он, на каких ниточках он бросал, но я думаю, что я думаю, что эти ниточки и вы, называются, и разведкой, называются разведкой. Конечно. разведкой конечно. И, вы, и вы можете посмотреть, кто лоббировал легализацию Советского Союза в Лиге Наций. Где я могу это посмотреть? ну, какие-нибудь исторические документы. А вы можете посмотреть, кто лоббировал исключение Советского Союза и по какой причине из нацию? Это было... Или вы не углублялись? Нет, это был 39-й год после войны с... 40 Сороковой. В 1939 году война с Финляндией. Да, а Советский Союз исключили в 40 -е. Я же говорю, после войны в Финляндии исключили. Да, Советский после начала Финляндии. войны в Финляндии. А кто был э, инициатором этого инициатором. исключения? Инициатором. Ну, инициатором, я так думаю, там, ну, не знаю, честно. Так в чем Но суть и... ваших вопросов? В том, что во всем виноваты США? Вы к чему хотите подвести нашу беседу с вами? Я вам хочу сказать, что на тот момент в США были очень коммунистические взгляды. И именно коммунисты лоббировали США лоббировали вступление Советского Союза в Лигу Наций. Именно коммунисты в США строили пролетарии всех стран, соединяясь. А, это не, не наши коммунисты, не советские? Сколько было коммунистов в Соединенных Штатах, которых на пароходах потом отправляли, выгоняли из Соединенных Штатов? Да слава Богу, для Соединенных Штатов. Вот, вот. Они и сейчас там есть, я вам больше, там что, там скажу. Есть, я вам больше что скажу. В том да. суть, что суть, что это страна. демократическая страна. Всегда вот надо искать выхода получателя. Выхода получателем после Второй мировой войны было Соединенные Штаты. Как на данный момент выхода получателем войны в Украине и Израиле является Китай. Украина и Израиль? Линия фронта в Украине и линия фронта в Израиле. Россия и Иран. Это все спонсируется именно mm. Китаем. То есть не Россия и на Украину напала, а Соединенные Штаты вынудили Россию напасться на Украину, правильно? Я вам сказал Китай. А, не а Штаты. Китай? Вы не слышите. Не, не услышал, мне показалось Соединенные Штаты. Mm. То <соцентр> есть это Китай заставил, китай заставил напасть Россию, на Россию на напасть на Украину. Именно за китайские деньги воюют Россия, Россия и Иран. Именно за китайские. Иными словами, вы вот, утверждаете, что Россия на сегодня не суверенное государство, которое является вассалом Китая. Китая. И выполняет ну, все я, желания я за Китайской Народной республики. республики. Единственное, Советский Союз был, пытался... Я спросил быть. про Россию сегодняшнюю. Я же вам объясняю. Единственное, Советский Союз пытался быть независимым все остальное время... Э Российская империя, Московия, это все были, всегда были либо улусами, либо чьи, чьими таковыми. И какой выход из этой ситуации, по вашему? Ситуация, по вашему. Как вы думаете, Третья мировая началась? Да, думаю, да. Ну, поэтому выход очень, очень тяжелый. И вы собираетесь Третью мировую провести, мировую провести... провести... на территории Кубани? Не услышал. И вы собираетесь пережить Третью мировую территорию Кубани Не знаю Как получится А если вас отправят воевать в Украину, воевать в Украину. Пойдете? Пойдете? Ну, мне как бы 55 я думаю Не особо дойдет но. Что что? Вот. Еще раз Мне 55 я думаю особо не дойдет До этого э -э Я, не, я... Столь, столь столь, не столь Был уверен Учитывая, учитывая потери, потери российской, армии, российской армии, я ожидаю, что будет мобилизация, будет хотя, мобилизация я понимаю, хотя я понимаю, что политическое понимая, руководство Сашки русло... этому противится. Тяжело скрыться от второй, от второй мировой, от третьей мировой, от любой мировой войны тяжело скрыться. Ну то есть вы не видите вины, вины своего руководства в том, что сейчас ваша страна ваша против, страна моей. против моей. Я вижу вину своего народа, а не руководства. И руководства, и народа. Народ выбирает такое руководство. Ну, у вас особо никто никого не выбирает, просто не убирает, выбрал, просто в, свое выбрал в свое время. Всегда народ хочет иметь сильного Сталина, сильного Петра Первого. Почему вы так сильного, думаете? Там, ну, потому что уважают. А Горбачев это сопля. Это а никто. я, честно сказать, Но... никогда не руководствовался при выборе президента Украины вот этими категориями, которые сейчас озвучиваете вы за кого вы голосовали в 2010 году? В 2010? Mm. У нас сразу в 2010, в 2009, ну, в 2010. За Юлю или за Януковича? Не за Юлю, не за Януковича. Подожди, у нас в 2009, по-моему, были выборы. Были, были в 2004 и 2010. В 2004 я голосовал за Ющенко. Голосовал за Ющенко. 2009, наверное. 2009, все наверное, все-таки. И в 2009 за Ющенко. Во втором туле вы не могли зависеть. А во втором туре я не голосовал ни за одного, ни за другого. Понятно. А за кого вы голосовали? Голосовали. Я не вхожу на выборы. А как вы считаете, э, лучше проголосовать а, лучше за, за заведомо за про, проигравшего депутата, проигравшего депутата. Или, не на или не ходить на выборы? Оппозиции не существует. А куда же ты? А что же ты? Тому друзі, от бачите, вони намагаються е перевернути всю історію з них на голову до гори дрігам. Вони намагаються звинуватити будь-кого. Ну, хоч ти хоч розуміє, що е вона народу Російської Федерації е в тому, що ця війна йде, вона величезна і вона головна. Цей, хоч розуміє, а більшості того не розуміє. І вони перекладають вину за минулі війни, за цю війну, на когось іншого, на Сполучені Штати, на Китай, на будь-кого. Жодного разу, в жодних злочинах Росія не прийняла свої вини провини. Жодного разу за всю історію росіяни не засудили злочини і свого народу, і свого керівництва. Ось з такою е, масою народною ми маємо справу. Тому донатимо на армію, тому продовжуємо це робити. Я бачу, ще 100 гривень прилетіло. Я зараз вам скажу від кого. Зараз вам скажу, скажу від кого. Дон Донован, землячим, дякую. Дякую, дякую. Дякую. На банку залетіло. Поддерживаем збірне лечения лечение пана Виктора, будь ласка. Поддерживаем и канал. И канал тоже поддерживаем. Поехали дальше.